гремит, стучит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что у вас на пороге, что прям гремит, стучит, на пороге стоит. Так, смотрите, любовь в доме. К вам в дом приходит мир, любовь и согласие. В комментариях обязательно напишите, да будет так. И быстро и скоро откроете двери на пороге вашей любви, важной любви. Любовь, взаимопонимание, важные, приятные, шикарные новости. Смотрите, вас ждет подарок, предложение, приглашение. Для тех, кто ведет свой бизнес активно, вас ждут важные договора, сотрудничество, которое безумно будет для вас благоприятно. Смотрите, обращайте внимание на какие-то тайные, скрытые моменты.